Что же будет делать мой кот на скрытой камере? Посередине комнаты мы установили миску с кормом. И только посмотрите на реакцию Пепла, когда я просто сказала ему: Кто еду ворует? Когда мой голос затих, Пепел снова принялся за миску и уже снял с нее пленку и совершенно вкусненько и хорошо поел. Потом он вдруг резко замер, и я решила вновь воспользоваться звуком. Чё стоим? Но все оставшиеся 1,5 часа он просто ждал